ну, чтобы пропиарить этот. Я начал видео, ну, пропиарить, есть... Типа один, ну, понимаешь, у меня 0 подписчиков. Пиарю человека, у которого 6 подписчиков. У меня 12. 12 подписчиков, просто. Сегодня, кстати, мы будем запускать самолетик, а либо в другую сторону. Этот. Да, в 20 секунд как. И, короче, мы с ним будем запускать этот розовый самолет, потому что остался один. И был какой-то там, ну, фиолетовый, но он был, знаешь, не такой настолько крутой. У него сетевость только здесь, и крылья были поменьше. Мы сейчас, короче, запускали, и решили запустить туда, и решили красиво. Давай, Лим, показывай, как и надо. В другую сторону! Вот! Ребята, это очень круто! Это очень круто! Блин! Да! Вау! Это в меня уже летит. Ребята, это вообще классно! Вали! Вы это видели? Просто знаете, что мы сделали? Оно плохо запускалось, а у нас она вот тут стояла, она высовывается, вот. Давай покажем, как будет вот так. Да, вот снимай, я пока поставлю на паузу, я пока перетащу. Мы вот сюда вот вставляли, в эту верхнюю, все, сейчас переставим. Всё. Вот как будет лететь без приспособления. Давай, полетел. Видите? Вот его без приспособления. Это очень круто тогда было, это очень круто. Алин, давай ну да, по второй раз. Фигач? Не, у нас редко бывало красивое приземление. Видите, она просто стучит. Короче, мы погнали все-таки переставлять обратно и снимать. Пока. Ой, не пока, а сейчас. Все, Алин, давай. Все. Ай, почему камера не выключается, Алин, скажи? Сейчас у нас дождик начинается. Всё, давай.